Одним из ключевых вопросов сегодняшнего дня для города Киева это является формирование бюджета. Бюджета на следующий 2015 год. Мы понимаем, что без госбюджета, без согласованного бюджета, который будет кабинетом министром подан для рассмотрения на Верховный совет, мы не сможем уже отталкиваться от нашего бюджета. Во-первых, мы не знаем, сколько останется податка на физических осиб в бюджете города Киева. Более того, мы слышим заявление, что не только лишь 50, может быть даже 75% дохода на физических лиц будет изъято. Понимая, в каком состоянии находится Украина, в очень сложном, понимая, в каком состоянии находится город Киев, но тем не менее, налоги киевлян должны оставаться в городе Киеве, если мы говорим о децентрализации бюджета, децентрализации власти. Мы должны от лозунгов переходить уже к практическим вещам и подтверждать слова делами. Мы очень также тяжело сформировать бюджет, не понимая макроэкономических показателей, которые зависят от того состояния гривны к доллару в каком отношении будет э, находиться инфляция в, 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 в Украине в следующем году. Так что формирование бюджета будет отталкиваться только лишь э, после э, рассмотрения госбюджета э, в Верховном совете.